самые дорогие святыни названы и озарены именем Матери, потому что с ее именем связано и само понятие жизни. Кто, как не мама, поет своему ребенку первую колыбельную, кто, как не мама, ведет его сначала в сад, а потом и в школу. Именно от мамы дети первые узнают, что такое добро и зло, правда и ложь. Мама, она всегда рядом, и в минуты грусти, и в дни радости. Только она поймет, утешит, обнимет и даст надежду. Только мама простит любую ошибку и неудачу. Только мама, как бы занята она ни была, поможет советом и отдаст все за то, чтобы ее ребенок стал настоящим человеком. Человеком с большой буквы. Наши сегодняшние героини, мать и дочь, женщины очень занятые. Каждая из них проживает активную профессиональную и общественную жизнь. Их бездонные сердца бьются в унисон. Они хоть и не похожи внешне, но внутренне словно близнецы. Сильные, деловые, ответственные. И у обеих эти качества были заложены еще в далеком детстве. Она всегда думала, что командировка – это моя работа. Конечно, моя работа. Я все время думала, когда мне 7 лет, думаю, а что это такое город-то, командировка? Я тоже туда хочу поехать. Почему все время мама туда ездит, и она нас Не берет, да? Да, с собой не берет, и долго ее нет. Мне сестра рассказывает, ты, говорит, маленькая была, брала папку, там клала туда газеты, подмышку, шла в другую комнату и говорила, я поехала в командировку. Вот уже. Мама всегда работала. Вот воспитание личным примером, я считаю, это очень правильно. Уполномоченный по правам человека в Республике Саха-Якутия Сардана Михайловна Гурьева получила заслуженное уважение не только среди населения, коллег и руководителей министерств и ведомств республики. Прежде всего, она является гордостью своей семьи. Высокий профессионализм, ответственность, принципиальность и организаторские способности были унаследованы ею от мамы Люлии Николаевны Григорьевой, партийного, государственного и общественного деятеля, в 80-х годах занимавшей пост председателя Президиума Верховного Совета Якутской АССР. Ой, я такая активная была и там, и тут, и тут. Без меня ни одного концерта вечера. У нас якутская такая есть пословица. Как ребенок в маленьком возрасте себя покажет, таким он будет человеком, когда взрослеет. А я-то с детства была общественницей. То там, то председатель дружины совета, то член комитета комсомола. Это меня прямо, если меня не выберут, то, наверное, я заплачу. Я такая инициативная была всегда. Меня по субботам я в интернате танцы организовываю. Начинаю найти музыкантов. Вот создание, я сейчас говорю, она всегда на улице организует. Оказывается, это у меня есть. Это она у меня взяла, оказывается. И вот в интернате давай, говорит, в столовой танцевать. И за это я выговор получил, что я без разрешения танцы организовала. Вот так мы. В то время мы инициативные были. Может, я поэтому до сих пор в общественной работе. Это у тебя уже в душе лежит. Толстой же говорит, что когда уже в возрасте ты не за зарплату работаешь, а когда уже возраст, ты уже что для людей работаешь. Это у нее такое хорошее выражение есть. Действительно, я не из зарплат работаю. Мир меняется невероятно быстро, и тот, кто не успевает, очень от этого страдает. Но только не Люлия Николаевна. Человек, долго стоявший у руля власти, имеет двойную ответственность. Он просто не имеет права отставать от времени и подводить тем самым свою команду. Таков портрет управленца старой закалки. Вот и сегодня Люлия Николаевна не сидит на месте, держит руку на пульсе общественной жизни. Почти мы с 2000 года. Я член Высшего совета старейшин. Там все такие ветераны сидят, да, у кого 70, у кого 75. У меня возраст был, знаете, 59 лет. И оказывается, против меня руку подняли. Юлия Николаевна еще молодая. Зачем ей еще быть членом Высшего совета старейшин? А Михаил Ефимович мудрый. Они все состарятся. А я-то молодая, 59 лет. Видите,
И вот до сих пор работаю. Спасибо, Михаил Ефимович и Вячеслав Анатольевич Штуров. Да, ведь? Это он меня выдвинул председателем. А то все время молодая была. Свой опыт надо кому-то отдать. Не только возраст на этой работе нужен, но и опыт работы. Умение работать с людьми. Вот очень много дает работа высшего совета старейшин. Мы позапрошлом году наша организация 20 лет исполнилась. Спасибо моим членам высшего совета старейшин, что они активно работают. Мы всегда вовремя даем советы. Мы даем рекомендации главам Ил-Тюмену, чтобы они нас, стариков, наших мудрых слов поддержали. А Арсений Сергеевич прислушивается. Он говорит, ваше слово для меня как бы закон. И он, как мы ему говорим, сразу на послании своем он уже озвучивает. Пример привести? Вот один пример. Мы говорим, для нашего здоровья порода якутская здорово помогает. Поэтому исчезающую породу надо восстановить. И что он сказал? Довести до 1000 голов якутской породы крупнорогатых скота. Почти есть. В 16 районах сейчас распространили породу якутскую. И в 16 улусах районах уже работа идет. А так-то я по своей специальности всего год работала. Я ветеринарный врач. Вдруг я кормлю Сережу в 4 утра, а мне стучат. Корова заболела, поедем. А я говорю, у меня маленький ребенок. Ну, корова лежит, давай поедем. Ветеринарный врач, это как тоже человек, оказывается, скоро надо быстрее ехать туда, корова. Смотрю, корова лежит. Такая, говорит, дойная, хорошая корова лежит. Я взяла утюг горячий, застелила кулем и давай по бедрам, по спине гладит. И корова встала, потому что нас учили. Самые дойные коровы иногда страдают так. Вот так. И хорошо, я уже с первого раза авторитет получила. О, смотрю, какая молодая. Ага, и вот так корову мою хорошую вылечила. Люлия Николаевна с ее выдающимися способностями непременно могла бы стать хорошим специалистом в области ветеринарии. Но ей был предначертан совсем другой путь. Партия отправляет ее на учебу в Москву на долгих 2 года. Я просто помню, что я сильно очень скучала по маме. Очень сильно. Вот это я помню. Мама, говорили, она учится далеко в городе Москве. Разлука матери с детьми – это всегда тяжело. Но в конечном итоге эмоциональные переживания и детей, и мамы наконец-таки переходят в стадию душевного равновесия и успокоения. Жизнь берет свое, и начинается ее размеренный ход. Мама берет все в свои руки и, как деятельный человек, распределяет детские обязанности. За молочными продуктами ходила я, у брата была задача покупать хлеб, мыть полы. Значит, обед за мной, ужин Сережа готовил. А молочку мы ходили с подругами в 2 часа, молочка в 3 открывалась, до 4:30, до 5 мы стояли в очереди. То есть мы полдня посвящали, и еще, значит, обратно возвращаемся. Эту 3-литровую банку молока, которую мы с таким трудом купили, открывали крышку и еще крутили вокруг себя, проверяли и знали, что ни одна капля не упадет. Понимаете, вот с такими, да, закон физики, мы вот с такими приключениями, значит, приносили, но молочка на 2-3 дня хватало, и поэтому каждый раз вот мы ходили. Ой, она такая бойкая, она... Я после работы сижу дома, газету читаю, а сын рядом сидит, тоже газету со мной читает. И он говорит, мама, на улице, говорит, детей много,
Только слышно, говорит, Сарданин голос. Она там командует всех. Они ее слушаются. И также вот в классе с 1 класса, как назначили командиром отряда Октябрятского, вот 3 года, а потом председателем стала совета отряда, потом стала председателем совета дружины. И тут мы, значит, уже в МОМе, это в мае, а МОМский период уже там я опять доверили, стала председателем совета отряда, уже в городе Якутске, это замсекретаря комитета комсомола, значит, а потом уже и училась я в Якутском государственном университете на историко-юридическом факультете и в Российской академии госслужбы при президенте Российской Федерации, там тоже доверяли быть старостой. То есть и в Якутске, и в Москве. Детство, отрочество и юность у всех детей Люлии Николаевны были активными и счастливыми. Просто она приложила к этому все свои материнские усилия, чего нельзя сказать о ее детских годах. С самых ранних лет познала маленькая девчушка тяготы жизни. Мать умерла, когда мне 5 лет было. Она умерла от туберкулеза, но сегодня можно открыто говорить. В то время она болела, лежала-то, ее никуда не отправляла, она лежала в отдельной комнате. И я по маме соскучилась, и дверь открываю, она говорит: Лёля, не надо, иди, иди. И туда я не захаживала. Но все равно после нее сестра Валя заболела туберкулезом. У меня здесь дочка появилась. Всегда, когда рентген говорят, у тебя что-то там есть. Она умерла, а без мамы расти нам очень плохо было. Болели. Практически такого общения не было. Вот теперь по жизни мы с мужем 13 лет жили, только 13. И все сама своим умом доходила. А так-то родители же всегда наставления дают, а я сама, что надо делать. Это все сама надо читать, самой надо учиться. Когда мама умерла, нас дедушка, бабушка отправил. Мы там год прожили в детсадике. Хорошо, что детсад был. И это вдруг отец приезжает на коне верхом. Меня садит за собой и говорит около дома: Лёля, зайдешь домой, я маму нашел. Ты сразу мама скажи. И мне эта команда уже надо выполнять. Я зашла сразу домой. Потом: мама. Может, она обрадовалась. Я же ребенок, всего 7 лет было. Я за ее эмоциями почему-то не наблюдала. Я говорю: мама. В то время даже по-якутски надо было сказать «не». А почему-то отец мне: мама, говорит, скажи. И вот я мама. Сколько лет я мама ее звала? Лет 20. Но она строгая была. У нее раньше детей не было. Нас 4 было у отца. Конечно, ей тяжело. 4 детей, еще муж охотник, его зимой нету. Это мы да с мамой, все женщины. Остаемся, 2 сестер старших было. После учебы приходим, дрова пили. Потом коров надо отнести в озеро, чтобы поить их надо. Потом вечером захожу домой, вот такой сорун был, жернова. И я вот эту муку вот так делаю, тогда вечером или лепешку делают, или оладью делают. Только таким способом муку доставали раньше. И все, для чтения уроков почти времени не остается. Потом вечером отец охотник, всегда зайчата, зайцы всегда варили. А потом сидишь после ужина, вот ножкой зайца перед печкой сидишь, и из этого вот ножкой, да, одеяло шили мама. То пальто можно было шить. Вот таким образом у нас все свое было. А потом перед сном берешь быстро задание домашнее, выполняешь, все. А утром в школу идем, смотрим, луна сидит на горе.
Это было 7 часов. Ой, так рано в школу идти, потому что 2-3 километра надо пешком идти. Это, хотя я говорю по трудности, но это все счастливое было. Потому что мама появилась, потому что отец рядом. Я очень рада сейчас, вот когда более умная стала, рада отцу, что он нас не раскидал, 4 детей. Мы все вместе были. Это тоже счастье. А потом мама такая была боевая. Она унты шила, она сапожки шила. Мы от арбаза не одевали. Я в школе первая в сапогах иду. У меня сейчас глаза стоит на 1 мая на парад иду в сапогах. Я только один иду по хаптагаю. Ой, это же счастье. Вот сейчас, когда вам я рассказываю, это счастье, мама для тебя сапоги шьет. Не покупает, а шьет. Со второй мамой, Люлей Николаевне, действительно повезло. Добрая, хозяйственная, мастеровитая женщина всем сердцем полюбила детей своего мужа. Потом в семье появилось еще 2 детей, и всех она воспитала достойными членами общества. В атмосфере любви и согласия жила большая семья, в которой во многом воспитательную роль на себя взял и папа. Несколько жизненных отцовских уроков Лёля, как ее называли в семье, запомнились особенно хорошо. В то время я училась, а 5 класс закончила. Иди, говорит, Лёля, продавай это огурцы. Только конец мне не сказали, чтоб деньги привезла. Если бы они сказали деньги привезти, я бы привезла. Они мне ничего не сказали. Иди продавай. Вот, если, вот машина рядом, сейчас проедет, садись и поезжай. Ну, я поехала. Продала быстро, наверное, шустрая была. Вперед закончила. И давай по магазинам, по ларькам. Я люблю ходить, до сих пор люблю ходить, смотреть, что есть хорошего. Вдруг смотрю, на меня размер, зеленая кофточка продается. И недолго думать, что почему я это деньги нужны были, потому что никто не сказал, что деньги надо. Купила кофточку. Вечером приезжаю, такая радостная. Вот я, говорю, продала себе кофточку, купила. Все, меня чуть не отшлепал отец. Ты что, говорит, дома у нас денег нет, а ты себя только смотришь. Вот видишь, это второе уже замечание, что я эгоистом вырастаю. Видите, как надо это тоже о других думать. И потом 3-й урок у отца был, когда я в Верхнеуфимском с сестрой работала, там секретарем комсомольской организации в колхозе. Нам позвонили, сказали, что отец тяжело болит. Я с сестрой приехала, а я в то время 40 рублей зарплату имею за секретаря комсомольской организации. Отец спрашивал, наверное, и потом говорит: Юля, у нас денег нету. Ты со своей зарплаты ты всегда нам отдавай. Вот это 3-й урок отца. Так получилось, что и дальше в своей жизни Люлия Николаевна получала уроки жизни еще от одного мужчины, своего любимого человека, будущего мужа. Его она очень уважала и безгранично ему доверяла. Мы же по любви с первого взгляда. Ой. И так долго переписывались. Он в армию, я в Верхнеуфимском районе комсомоле работал. Он такие умные письма писал. Ты, Лёля, говорит, учи марксизм и ленинизм. Такие книги прочитай, говорит. На тебя, говорит, люди смотрят, как ты будешь отвечать, перед ним стоять. Вот так он меня всегда учил. А потом, когда меня 29 лет избрали секретарем райкома партии, 29 лет, он говорит: как грибы растешь, Лёля. Вот так. Из тех... тобой горжусь. Ага, я тобой горжусь. И с тех пор я действительно как грибы росла. Он мне передрёк такое хорошее слово. И все работы, вот когда вот сидишь, думаешь, да, оказывается, все как грибы. До председателя президиума Верховного Совета.
С появлением в жизни Люли Николаевны мужа, друга и наставника карьера действительно пошла в гору. Мудрый Михаил, несмотря на тяжелое заболевание, взял всю заботу о семье на себя, предоставив любимой жене возможность расти и развиваться в своей профессиональной деятельности. Это очень ценили близкие. Жизнь шла своим чередом, но вскоре судьба вновь внесла свои коррективы. Мама сказала, в 5 лет умерла мама, наша бабушка, так и наш папа Михаил Федорович Григорьев умер, когда мне исполнилось тоже 5 лет, то есть 24 мая 1976 года, мое день рождения 17 мая, мне исполнилось 5 лет, а вот 24 мая папы не стало. Но я его помню, вот так же в больнице мы как-то с мамой и с братом пошли навещать папу. И, значит, сидим, разговариваем, и мама говорит: «Сардана, к папе не подходи». Вот как история повторяется. Всегда вообще, повторяется. Это просто до мурашек. Это папе не подходи, кровать не трогай. И я помню вот папу, лежащего в постели, это уже практически, мы с ним, видимо, прощаться пришли. Потому что мы же не знали в детстве, и в принципе дети не знают, и не должны знать, что такое смерть близкого человека. Как-то все-таки стараются ограждать. Да. Поэтому вот первое, наверное, такое было какое-то испытание в жизни, это когда папы не стало. Я очень любила смотреть его фотографии. Потому что мама на работе, вот как она рассказывает, постоянно. И я всегда вытаскивала его портреты, всегда с ним разговаривала. Долго смотрела, потому что я видела тоже определенное сходство, что вот что было бы, если бы как-то он для меня был и близкий, и далекий, потому что воспоминания такие фрагментами идут. Его фотографии – это единственный мостик, объединяющий папу и дочь. Для нее крайне важны любые упоминания, связанные с родным человеком. Сегодня дочь по крупицам собирает образ отца, читает его письма. Также любит слушать воспоминания родственников и семейных друзей о папе и маме. Собираем материалы, фотографии, воспоминания, нашли одноклассников, даже тех, которые были на свадьбе у мамы с папой. И говорит, там Лёля говорит, вот я в Хаптагае была, и там один пожилой такой уважаемый человек, он всю жизнь работал трактористом, рассказывает. Вот Лёлин-то, говорит, вашей мамы, дядя, сидит, говорит, на свадьбе, говорит, ох, поет как соловей-то. Наша Лёля, говорит, поет как соловей. Doğrum davay kök sırdargın Rana körüsküne taksitin Ederün iki sırdıgın Ol yüzürek beriliğin Harana keredaki Қалаңа сұлыстар қойдолар әйген келелер әтерге кәпсірге дылыла. Песни в жизни наших героинь актуальны и сегодня. Они взбодрят и в минуты уныния, и в минуты радости. А воспоминания всегда живут в сердце и памяти человека, особенно самые счастливые. Они никогда не стираются и не исчезают. Я помню вот в детстве самый счастливый момент, когда это, видимо, был последний Новый год, уже потом встречали 76-й год. И я помню, мама с папой бежали, а я сидела на санках. И они так смеялись, вот это мне смех остался на всю жизнь. И как-то было тепло, и столько было снега. И они вдвоем бежали, а я, значит, довольная, потому что мама с папой так смеются. У меня есть даже фотографии. Вот потом мы в гости поехали, и я, значит, не помню, где был брат, сестра. И вот это мне осталось ощущение счастья. Это был очень такой самый счастливый момент
моей жизни. Самыми счастливыми днями для Люли Николаевны, как для мамы, конечно же, были дни рождения детей. Каждый по-своему чем-то особенным запомнился. Но, как это обычно и бывает, после рождения сына любая семья мечтает о долгожданной дочке. У мамы всегда хорошее чувство, когда ожидается дочка. Ну, конечно, в то время не очень определяли, мальчик или дочка. Но почему-то я нутром чувствовала. И врач-акушер всегда меня ругала. Я в то время еще секретарем райкома партии Меган Кангаласко работала. Занималась сельским хозяйством, поэтому мне как раз май месяц. Телят много, коровы рожают, коровы телята дают. Надо за план молока, мяса надо бороться. И мне пришлось ехать всегда в командировку. И потом еле-еле на 8-й месяц дома усидела. И в то время я тоже думала, оказывается, что надо движение. И каждый день выхожу на улицу и чищу территорию. Поэтому дочка у меня такая работящая, наверное. Я ее уже в утробе научила, как надо работать. Мама говорит о том, что когда, значит, вынашивала меня под своим сердцем, будучи в должности секретаря, да, районного комитета партии. Поэтому, допустим, на совещаниях я могу вообще сидеть очень долго. И такое ощущение, как будто я уже в этой ситуации была. Вдруг у меня боли, а утром просыпаемся, вокруг дома, кругом вода. Ну, уже май месяц, 17 мая. Смотрим, вода, как идти в роддом. И сапоги одели резиновые. И, слава богу, больница рядом была. А потом настало время выписки. Муж нашел лодочку. И мы с ней вот так сидим, а он на лодочке гребет. И так до дома добрались. Ой, наказать. И такое интересное было. А потом я после родов-то через 2 месяца вышла на работу, смотрю около райкома партии. У нас мостик был. Этот мостик снесло. А раньше вот, село Майя, там на юге аэропорт был, весь залило водой. Вот поэтому неурожайный такой год был в том году. Потом думаю, май месяц, давай, говорю, надо Сардана ее назвать. Ага, как раз весна, уже у нас в Якутии в это время уже начинает вырастать сардана. Поскольку это был май месяц, видите, вот там везде было половодье, разлив озер. Папа хотел назвать меня в честь великой реки Лена. Вот, значит, мама Сардана. Но пришли тоже к консенсусу, как говорят, да, договорились, поскольку папа назвал Сережей в честь своего родного брата, своего сына, то мама, значит, попросила папу дать ей. Очередно соблюдать. Да, и вот так они договорились, поэтому, конечно, где-то у меня тоже в душе была полемика потом, как было бы лучше. Ну, собственно говоря, конечно, имя человеку, вот что дано родителями, потому что это было, ну, единодушное такое решение. Имя определяет человека, да, ведь? Вот мое имя Люлия. Сейчас стали интересоваться, что за имя. У родителей передо мной 3 умерли. А Каптагая акушерка была русская. Ее имя Лёля. И по обычаю якутов, если абагаттан куаттаран, или кехехаиттери верилер, или атанаты верилер. Вот и чтобы не забрал меня черт или как-то, они дали русское имя. Лёля, ее Лёля. А когда я начала паспорт получать, неграмотный сельский секретарь сельского совета не знал, как это пишется Лёля. Он взял, да сам выдумал. Люлия.
А так я должна была быть или Ольгой, или Еленой. Это ласкательное имя. Женщину с необычным именем Люлия знает вся республика. Она прославила ее своими добрыми делами. И какой бы ответственный пост она ни занимала, все у нее спорилось, доладилось. Несмотря на ее хрупкие плечи, руки были крепкие. Невзирая на звонкий голос, тембр всегда уверенный и твердый. Если дома мама была ласковой и нежной, то на работе это всегда деловой и конструктивный руководитель. Сегодня все эти качества применимы и к ее дочери Сардане Михайловне. Благодарна я родной республике, что вот то, что знаю, то, что мы умеем стараться передать людям, стараться помочь людям, потому что действительно людям живется непросто, очень непросто. Молодец. И да, спасибо, мама. И вот Вот я как раз хочу сказать, да, такой. Я вот 60 стажа трудовой деятельности все время в общественной работе. И вот благодаря этому Владимир Владимирович Путин меня оценил. Вот. Недавно меня наградили, благодаря Арсению Сергеевичу, медали второй степени ордена за заслуги перед Отечеством. И эту награду 7 заслуга всех наших ветеранов, которые активно работали в общественной работе. Благодаря тебе, Сардане, что мои дети мне помогли работать, не хныкали, не болели, сами себя воспитали. Вот итог этой работы. Поэтому я очень благодарна тоже судьбе, что хотя вот в таком возрасте, все же большой возраст, еще мы работаем. И еще не только работали, но чтобы эта работа какой-то имела итог. Например, первый мой итог в своей работе, это когда работая председателем общественной организации Союза пенсионеров, мы добились, чтобы наши ветераны, отдыхая на курортах в своей республике, пользовались льготой 80%. Это большое достижение. И сейчас наша задача, чтобы в республике Сардане Михайловне, как бы руководитель, чтобы санаториев много было для ветеранов. А то один обрал, только работает. И все. Сейчас после ковида для реабилитации очень много нам, старикам, внимания нужно. Одна больница, один санаторий. Поэтому нам надо поставить на ноги санаторий Хоту и Абалах. Вот это теперь наша задача. Теперь я уже постарела, тебе уже эстафету даю. Чтобы это мы, старики, хорошо отдыхали. Поэтому тоже молодым в лице Сарданы я сегодня завещаю, чтобы мы работали всегда с молодежью. Потому что от их активности, от их ума зависит судьба нашей России. Мама и дочь, подруги и соратницы. Они смотрят не только в одну сторону, но и вместе шагают по дороге жизни. Все так же уверенно и бодро. Главное не свернуть с намеченного пути, потому что впереди все только самое интересное. И если только что мама передавала своей дочери напутствие по делам рабочим, то совсем недавно она сделала то же самое по делам семейным, когда преподнесла дочке неожиданный сюрприз, своего рода привет из детства. вот очень, конечно, я была взволнована и не ожидала, что мама сохранила детские письма и открытки. И вот я, конечно, очень с большим волнением в 1979 году вот, писала. Я думаю, что эти слова и сейчас актуальны. «Күнді мамам, эйген бараханникынан ититик истигник агарделибин, бағарабын туйгун доровьяны, үлягар сетихини, мельджи үйрі көті сылджаргар». Это оң Сардана. Это 7 марта 1979 года. Конечно, я очень благодарна, мама, тебе, что вот и хороший есть приветственный адрес, и вот все открытки, которые я получила как себе подарок, как интеллектуальный подарок уже к своему юбилею. И тоже вот, да, письмо датированное, тут несколько писем. Вот все время скучали в 90-м году,
Мама, приезжай скорее. Вот это, наверное, все вот, да, всю жизнь такое ожидание, когда приедет мама. Всегда вот это ожидание. Мама для меня, для нас, для детей, вообще для нашей семьи – это жизнь. Мама – это любовь, мама – это надежда, мама – это опора, мама – это наш большой друг. Я очень горжусь тем, что у нас такая мама. И очень маме благодарна, что вот два таких достойных, по-настоящему человечных людей, как мама и папа, встретились, не прошли они мимо. И какая была, я не знаю, тогда мама думала ли, что она мудро поступает. Они друг друга любили и родили нас. Поэтому только даже из-за того, что вот папа, как он писал в письме, из всех там звезд много на небе, я выбрал тебя. Любая мама заслуживает самой огромной благодарности. Каждый ребенок, пусть даже уже взрослый и состоявшийся, должен сказать ей искреннее спасибо за дарованную жизнь, за то, что сложное делала простым, а тяжелое – легким, за то, что неприятные минуты превращала в увлекательные моменты, а банальность перевоплощала в незаурядность, за то, что из больного делала здорового, а в дне ненастья умудрялась добыть кусочек солнца. Ну а самое главное, за что можно поблагодарить свою маму, так это за то, что все эти чудесные вещи, словно по ангельскому мановению, она делала не для себя, а для детей. Ну а если вы не верите в ангелов, просто посмотрите в глаза своей мамы.